Не, на угонцы дошли, до верховный рад. Да. Мало было. Мало. Они вернулись обратно, Завтра придут по новой. А завтра пришьют. А, а, можно. Секунду внимания. Я вчера был в Павлограде. я вчера был в Павлограде. Там значит шахтеры, шахтеры. Сейчас ведутся активные переговоры с Тегипкой, да? Так вот Тегипка их слезно просил, чтобы они ни в коем случае не выходили на какие-либо демонстрации и митинги. А почему он это делал? Он это делал потому, что любая, любая, любые массовые, скажем, мероприятия такого, такого рода ⁇ это сразу же активизация общественного мнения Европы, России. А им сейчас это очень не надо, поверьте, и они всяческими методами сейчас будут сдерживать эти мероприятия. А нам нужно наоборот организоваться и показать всем, что у нас здесь происходит. Вот, и показать именно, именно любое развитие сценария каким-то, ну скажем, неконституционным, незаконным путем, оно наоборот будет подавлено, и наоборот, это вот сыграет, скажем, очень плохую роль в дальнейшем развитии нашего общества. Поймите правильную ситуацию. Только законным, только конституционным путем мы должны добиваться сейчас этих целей. Мы должны использовать этот шанс. Спасибо.